Паджеро 4, скрипни ремня ГРМ. Год назад ремень менялся, ставил. Сейчас мы брызнем силикончика. Все, скрип прекратился. Так, ремень. Давайте посмотрим, что у нас тут. Тут все по меткам. Как бы все четко. Здесь тоже. Так. Натяжник. Так, здесь тоже у нас, в принципе, все по меточкам. Почему скрипит ремень, у нас непонятно. Натяжка вроде тоже нормальная. Не туго, вроде не слабо. Короче, непонятно. Будем ставить сейчас новый ремень. И будем после этого смотреть, что получится. Так, ребята, снял ремень я. Все его просмотрел. И вот смотрите, в одном месте. Вот. Там, где ремень должен сшиваться вместе с сшитием ремня. Просто вот такая вот хрень. Это вот ремень. Год проходил. И то, наверное, даже не проходил года. Просто без комментариев, как говорится. Я не знаю, что бы с ним было через 2 года. В общем, берем пример. Вот у меня тут до хрена всяких ремней, еще тоже все оставляю, не выкидываю. Возьмем, к примеру, вот этот ремень. Так, это от 150-го прадика ремень. Так, вот, в общем, место сшития ремня на зубе. Посмотрите, вот этот ремень отходил, я не знаю, сколько он, но отходил он очень, ну, пару ледок точно он отходил. Тут даже нету намека на то, чтобы он разошелся.
Даже нитки не видно, сшит, здесь сшит практически. Вот. Еще один ремень, не знаю от чего тоже. Вот я сейчас попробую найти, если найду место сшития. По-моему, вот оно, место сшития. И здесь тоже практически его не видно, место сшития. И тоже на зубе. Так, возьмем ремень, который нам человек предоставил в этот раз. С таким номером. Смотрим на него. Так, поищем, где у нас тут сшивается. Ну, к сожалению, да? Здесь место сшития тоже в этом месте. Как и на предыдущей версии. Но здесь место сшития видно, да? Но стыка не вижу я. Стыка. Короче, я не знаю. Будем ставить то, что предоставили нам. Посмотрим, сколько этот ремень будет ходить. И как он будет ходить. Но ремни, честно говоря, разные. Вот здесь вот видно нитку. Вот она с этой стороны есть. На старом ремне. То есть и с этой стороны нитка есть. Тоже немного шелушится. На новом ремне нитка отчетливо видна вот только с этой стороны, с одной. С другой стороны нитки не видно. Вообще. А нет, вот тоже нитка идет. Вот так вот. Но нитка отличается от нитки старого ремня. В общем, не знаю, ребята. Смотрим. Короче, мотор у нас прогрет. Вот. Минут 10, наверное, колбасится уже двигатель. Вроде скрипа никакого нету. Все, мотор работает ровно. Скрипов нету, так точно. Не знаю, пускай покатается, может быть вылезет что-нибудь. Но пока вот мотор прогретый, все нормально. Вот. Вот этот ролик тоже год назад меняли, вот сейчас разбирал. Короче, и тоже гудит уже. Такое ощущение, что там смазки вообще нету. Короче, запчасти вообще у нас огонь. Сервис без работы не останется никогда. Ладно, всем удачи. Пока.